Здравствуйте, 안녕하세요. как дела? 어떻게 지내시나요? Приятно познакомиться. 만나서 반갑습니다. Меня зовут 송욱종. 제 이름은 송욱종이고요. Любит вас. 하나님은 여러분을 사랑하십니다. Я люблю вас. 저도 여러분을 사랑합니다. Я скучаю по тебе. 저는 여러분이 너무 보고 싶습니다. 네, 이제 한국말로 하겠습니다. 오늘 우리가 이 예배를 시작하면서 함께 나는 예배자입니다. 찬양을 하나님 앞에 올려드리면서 오늘 예배를 시작하도록 하겠습니다. Всем здравствуйте. Хочу начать сегодняшнее богослужение с пения. Я служитель. Я искренно служу тебе, мой Бог, поклоняюсь, где виянной бубезе я служу, поклоняюсь моему Отцу, моя душа израиль, на твою благодать, мое сердце теряет на твою силу. Сейчас я здесь, поклоняюсь Богу моему. Я искренно служу тебе, мой Бог, поклоняюсь, где виянной бубезе я служу, поклоняюсь моему Отцу, моя душа израиль, на твою благодать, мое сердце теряет на твою силу. Сейчас я здесь, поклоняюсь Богу моему. 우리 다 함께 사도신경으로 우리의 신앙을 고백하도록 하겠습니다. Давайте теперь прочитаем нашу молитву «Апостольский символ веры». Верую в Бога, Отца Всемогущего, Творца неба и земли, и в Иисуса Христа, единственного Его Сына, Господа нашего, который был зачат Святым Духом, рожден Девой Марии, страдал при Понтии Пилате, был распят, умер и погибел, сошел в ад в третий день и воскрес из мертвых, вошел на небеса и восседает одесную Бога Отца Всемогущего, оттуда придет судить живых и мертвых, верую в Святого Духа, Святую Вселенную Церковь, прощение святых, прощение грехов, 영원히 воскресение 사는 тела 것을 и жизнь вечную. 믿사옵나이다. Аминь. 아멘. 예, 오늘 예배를 위해서 우리 안예원 집사님께서 대표 기도 해주시겠습니다. Для сегодня нашу молитву будет читать наша диакон Ан Евон. 기도하시겠습니다. Давайте вместе помолимся. 자비로우신 하나님 사랑합니다. Великий Бог, спасибо Тебе. 코로나19 재확산으로 어려운 상황에도 온라인 예배를 통해 러시아 예배팀 성도들과 다 함께 주님 만나는 기쁨이 있어 감사를 드립니다. Конечно, сейчас, в период второго распространения коронавируса, но спасибо хотя бы с таким же образом Ты нас собрал на это богослужение.
우리의 작은 신음에도 귀 기울이시고 응답하시는 주님, Ты слышишь наши крики и возгласы. 전염병과 자연재해로 인해 수많은 사람들이 생명을 잃고 불안과 공포에 휩싸여 어둠에 짓눌려버린 이 세상은 너무나도 참혹합니다. Сейчас период, все люди страдают пандемией вируса и стихийными бедствиями. Пожалуйста, будь с нами вместе. 저희의 고통과 슬픔을 위로해 주시는 하나님께 긍휼을 구하오니 이 땅을 새롭게 고쳐주시고 하나님 뜻 가운데 회복의 역사를 이루게 하옵소서. Мы желаем, чтобы Ты простил нас и пожалел нас за эти сложные периоды. И, пожалуйста, желаю, чтобы Ты был с нами в этих сложных 하나님의 ситуациях. 일하심을 믿습니다. Мы верим в Твои руки. 나 자신부터 회개하고 잘못된 생각과 태도를 갖고 욕심과 교만을 버리고 주 앞에 가까이 나와 겸손히 순종하게 하옵소서. Прости нам долги наши и прости наши грехи. 하나님만 바라보고 우리의 마음과 생각을 지키며 십자가 사랑을 나타내길 원합니다. Желаю, чтобы мы смотрели на тот крест, который Ты распялся за нас, за кресте. 교회가 본이 되어 용서와 화해로 화합하게 하옵소서. И прости наши церкви, чтобы соединились и с одной душой, с одной сердцем молились только к Тебе. 우리 러시아 성도들 모두 한 마음으로 기도하며 서로 사랑하고 성령으로 하나 되어 И, пожалуйста, наше русскоязычное богослужение, чтобы они тоже с одной душой, с единым сердцем молились вместе. 보혈의 능력과 담대한 믿음으로 이 시련을 잘 이기고 평안한 삶 누리기를 기도합니다. С помощью крови Спасителя, пожалуйста, сделай так, чтобы мы жили не в том пандемии, которой мы сейчас столкнулись, а чтобы мы получили покой Твое. 우리가 예배자임을 늘 기억하고 이 시간에도 목사님을 통해 주시는 귀한 말씀을 잘 듣고 하나님의 뜻을 깨닫길 원합니다. Сделай так, чтобы мы не забыли, кто мы на самом деле, что мы служители, и чтобы мы служители, тщательно и внимательно слышали слова нашего пастора, которые ты даешь для нас. 더욱 믿음이 굳건해지고 은혜가 넘치기를 원합니다. Сделай так, чтобы наше сердце наполнилось благословением и Твоей душой. 특별히 송익종 목사님께서 영적 리더십을 잘 발휘할 수 있도록 영육간에 강건함을 허락하여 주옵소서. Сделай так, чтобы нашему пастору Сому, чтобы он с крепкой душой и с крепким телом смог передать самые важные и искренние слова. 우리의 친구이신 예수 그리스도의 향기를 품고 연약한 이웃을 돌아보며 И чтобы мы не забывали, что мы служители, и с Твоей душой, и с Твоей любовью обращались к нашим соседям. 지혜로운 참 그리스도인으로서 하나님의 영광을 드러내는 삶 되도록 인도해 주시옵소서. И правь наш Господь так, чтобы мы, как искренние и честные Твои служители, могли жить Твоей жизнью. 저희들의 가정과 자녀들을 친히 지켜주시며 보호해주시는 하나님께 감사드립니다. Спасибо, что Ты заботишься о наших семьях, соседях и наших окружающей среде. 참 사랑이신 예수님 이름으로 기도드립니다. Мы молились во имя самого любимого, самого искреннего нашего Господа. Аминь. 러시아 예배 성도 여러분, 반갑습니다. Всем здравствуйте, наши служители русскоязычного богослужения. 오늘부터 김정진 목사님에 이어서 제가 러시아 예배를 섬기게 된 송욱종 목사라고 합니다. Здравствуйте всем, меня зовут Самучон, который вместо нашего пастора Кима, уже как следующий пастор, пришел вас служить. 지난 시간 동안 김정진 목사님이 너무 열정적으로 수고하고 섬겨주시고 또 러시아 예배 성도님들 함께 도와주셔서 이렇게 아름다운 러시아 예배 공동체가 세워지는 것 같습니다. Впоследствии нашего пастора Ким Джон Джина, наше русскоязычное богослужение достигло драгоценных моментов и драгоценных доставлений. Из-за этого, вслед этого, я рад прийти к нашему богослужению, чтобы служить.
이 공동체를 세우기에 수고하신 김정진 목사님과 또 우리 여러분들, 우리 자신을 위해서 함께 격려의 박수로 함께 좀 시작하면 좋을 것 같습니다. Хочу начать наше богослужение вслед нашего пастора Кима и наших служителей, наших драгоценных русскоязычного богослужения. Давайте похлопаем друг друга за это. 수고 많으셨습니다. Вам счастливо. 김정진 목사님이 너무 수고하고 애써주셔서 한편으로 감사하기도 하고요. Спасибо за нашему пастору Киму, что он так старался, что достиг что он достиг на русскоязычном послужении. 다른 한편으로는 부담이 좀 되기도 합니다. Но с другой стороны, из-за этого мне приходят немножко такие давления за то, что вслед его я должен служить. 김정진 목사님의 빈자리가 너무 클 것 같아서요. Я волнуюсь за то, что после пастора Кима служить это будет не так легко. 그동안 김정진 목사님께서 찬양, 말씀, 기도, 그리고 예배 준비하는 세세한 부분까지 정말 겸손히 그렇게 섬기시는 모습을 보았습니다. Поскольку наш пастор Ким всегда заботился о нашем русскоязычном послужении и очень детально ко всем делам, к пениям, к молитве, к православии готовился. 김 목사님의 빈자리를 채우기에는 저는 많이 연약하고 부족한 사람입니다. Поскольку я слабый человек по сравнению с нашим пастором Кимом, я еще много не достаю. 그렇지만 우리 주님께서 그 모든 부족함을 채워주시고 도와주실 줄 믿습니다. Но тем не менее мы верим в нашего Бога, что наш Господь примет наши молитвы с радостью, и Он наполнит эти недостатки Его благословениями. 제가 언제까지 러시아 예배를 섬길지 모르겠지만 섬기는 그날까지는 정말 전심을 다해서 이 러시아 예배를 섬기기를 여러분들과 또 하나님 앞에서 다짐하며 맹세하겠습니다. Но я обещаю, что, конечно, не знаю, до какого периода буду служить на этом русскоязычном богослужении, но все равно я от всех своих сил буду служить ради нашего богослужения. 오늘 저부터 처음으로 온라인 예배를 준비해서요. 많이 서툽니다. И сегодня это первый раз в моей попытке богослужения в онлайн виде, из-за этого, может быть, будут немножко недостатков. 여러분들께 많은 양해를 구하도록 합니다. Желаю, чтобы вы это немножко простили. 예배를 준비한 손길들을 위해서 기도해 주십시오. И, пожалуйста, помолитесь за те руки, которые служили ради этого служения. 이 러시아 예배를 섬기게 되면서 저는 러시아와 그 주변 국가들에 대해서 관심이 많아졌습니다. И так как мне настала моя обязанность служить на русскоязычном служении, мне появилось очень много интереса к России, к русскоязычным странам. 러시아 음식과 문화와 또 사람들에 대해서 관심이 많아졌습니다. И еще у меня появился интерес к восточной кухне или другим народам Центральной Азии. 금요일 날 저녁에는 러시아와 세르비아가 축구 경기를 하는데 제가 러시아를 응원했습니다. И во время футбольного матча Сербии и Сирии в прошлом пятнице я болел за нашу Россию. 러시아가 3대1로 승리했습니다. И, к счастью, Россия победила на 3 очков. 제가 응원하는 국가가 하나 더 생겼습니다. И у меня появилась еще одна страна, которой я буду болеть. 예, 이제 오늘 설교 본문 말씀으로 들어가겠습니다. 네, 말씀 읽겠습니다. Давайте прочитаем Екклесиаст, глава 3. 범사에 기한이 있고 천하만사가 다 때가 있나니 «Всему свое время, и время всякой вещи под небом. 날 때가 있고 죽을 때가 있으며 심을 때가 있고 심은 것을 뽑을 때가 있으며 Время рождаться и время умирать, время насаждать и время вырывать посаженное. 죽일 때가 있고 치료할 때가 있으며 헐 때가 있고 세울 때가 있으며 Время убивать и время врачевать, время разрушать и время строить. 울 때가 있고 웃을 때가 있으며 슬퍼할 때가 있고 춤출 때가 있으며 Время плакать и время смеяться, время седовать и время плясать. 돌을 던져버릴 때가 있고 돌을 거둘 때가 있으며
아는 때가 있고 아는 일을 멀리할 때가 있으며 Время разбрасывать камни, и время собирать камни, время обнимать, и время уклоняться от объятий. 찾을 때가 있고 잃을 때가 있으며 지킬 때가 있고 버릴 때가 있으며 Время искать, и время терять, и время сберегать, и время бросать. 찢을 때가 있고 꿰맬 때가 있으며 잠잠할 때가 있고 말할 때가 있으며 Время раздирать, и время сшивать, время молчать, и время говорить. 사랑할 때가 있고 미워할 때가 있으며 전쟁할 때가 있고 평화할 때가 있느니라. Время любить, и время ненавидеть, время войне, и время миру. 일하는 자가 그의 수고로 말미암아 무슨 이익이 있으랴? Что пользы работающему от того, над чем он трудится? 하나님이 인생들에게 노고를 주사 애쓰게 하신 것을 내가 보았노라. Видел я эту заботу, которую дал Бог сынам человеческим, чтобы они упражняли в этом. 하나님이 모든 것을 지으시되 때를 따라 아름답게 하셨고 또 사람들에게는 영원을 사모하는 마음을 주셨느니라. 그러나 하나님이 하시는 일의 시종을 사람으로 측량할 수 없게 하셨도다. Все сделал он прекрасным в свое время и вложил в мир в Церсе, и хотя человек не может постигнуть дел, которые Бог делает от начала до конца. 사람들이 사는 동안에 기뻐하며 선을 행하는 것보다 더 나은 것이 없는 줄을 내가 알았고 Познал я, что нет для них ничего лучшего, как веселиться и делать доброе в жизни своей. 사람마다 먹고 마시는 것과 수고함으로 낙을 누리는 그것이 하나님의 선물인 줄도 또한 알았도다. И если какой человек есть и пьет, и видит доброе во всяком труде своем, то это дар Божий. 하나님께서 행하시는 모든 것은 영원히 있을 것이라 그 위에 더할 수도 없고 그것에서 덜할 수도 없나니 하나님이 이같이 행하시면 사람들이 그의 앞에서 경외하게 하려 하시는 줄을 내가 알았도다. Познал я, что все, что делает Бог, пребывает вовек, тому ничего прибавлять и от того ничего убавить. И Бог делает так, чтобы благовели пред лицом Его. 아멘. Аминь. 요즘 사람들이 많이 읽는 책들 중에는 자기 개발을 위한 것이나 성공하는 습관 등등 도움이 많이 되는 책들이 나와 있습니다. Сейчас мы можем заметить, что в библиотеках или в книжных магазинах есть очень много книг насчет того, как стать популярным, чтобы завести много денег. 이런 책들이 삶을 살아가는 데 있어서 많은 도움을 주기도 하고 지식을 쌓게 해주기도 합니다. Иногда эти книги делают так, чтобы человек стал очень актуальным, и чтобы он мог делать те вещи, которые он не смог совершить. 그런데 오늘 제가 여러분들께 추천하는 책은 삶의 지식이 아닌 삶의 지혜를 얻는 말씀을 소개할까 합니다. И сегодня я хочу с вами поделиться с теми словами, не теми, учениями, которые делают книги, чтобы он стал умным, а я хочу сегодня поделиться, чтобы мы познали. 바로 성경 속에 있는 욥기와 잠언과 전도서 이 세 성경을 바로 지혜서라고 부릅니다. И в Библии главы из Фиря, Экклесиаста и других называют это главы знаний. 여러분들 꼭 이 지혜서들을 찾아서 읽으시면 정말 우리는 삶의 지혜를 얻을 수가 있습니다. Если вы прочитаете этих несколько Иова, Псалдыря, Притчи и Экклесиаста, то мы на самом деле же познаем мир, познаем настоящую истину. 오늘 여러분들과 함께 나눌 말씀은요, 전도서 말씀입니다. И сегодня мы вместе будем просматривать главу Экклесиаста. 전도서를 읽다 보면 이런 말이 제일 많이 나와요. И во время чтения Экклесиаста мы очень много можем заметить такие предложения. 헛되고 헛되며 헛되니 모든 것이 다 헛되도다라는 그 말이 이 핵심 구절 중에 하나예요. И в стихе всегда говорится, что многое это ни к чему не нужно. 세상의 일들이 이 전도서는 솔로몬이 썼다라고 많은 학자들이 이야기하고 있습니다. И многие ученые говорят, что Экклесиаст написал Соломон. 세상의 부귀영화를 다 이겼고 지식과 지혜가 충만했던 솔로몬이
자신의 삶을 돌이켜보면서 쓴 글이라고 사람들이 이야기합니다. Многие говорят, что Соломон, тот, который был богатым, царем умным и щедрым и мудрым, это он написал во время того, после того, как он испытал все, которое он смог испытать. 우리가 이 전도서를 자칫 잘못 읽으면 모든 것이 다 헛된 그러한 허무주의에 빠질 수도 있습니다. Если мы испытаем все, которое мы хотим, то мы всегда, у нас может быть появятся какие-то депрессии. 또 다른 한편으로는 어차피 이 헛된 인생 그냥 마음껏 즐기다가 가자라는 쾌락주의에 빠질 수도 있습니다. Или, может быть, у нас настанет такие мнения, что если то жизнь одной, будем испытывать все, что мы хотим, то если мы к этому только будем стремиться, то наша жизнь тоже отправится к ни к чему. 우리가 헛되니 모든 것이 다 헛되도다 꼭 앞에 들어가야 될 말이 있습니다. И до того предложения, что многое все ни к чему не нужна и никчемна, мы обязательно должны впереди этого добавить такие слова. 그 말은 바로 하나님이 없다면, 하나님을 만나지 못한다면 우리의 인생은 헛되고 헛되다라는 그 말이 꼭 붙어야 됩니다. И это слово, если мы не встретим нашего Бога и не познаем нашего Спасителя, то тогда это можно предложение собрать в одно, что без Бога наша жизнь будет стремляться к ни к чему. 오늘 본문 말씀은 우리에게 주어진 시간과 때 그리고 하나님의 때를 아는 것이 이 땅을 살아감에 있어 얼마나 중요한지 우리에게 답을 주고 있습니다. И сегодняшнее слово дает нам ответ, что в наш период таких сложных ситуаций, кого мы должны реально познать. 여러분, 시간은 금이다라는 속담을 아시죠? Дорогие наши друзья, есть такие поговорки, что время – это золото. 탈무드에 나와 있는 글을 보면 많은 사람들이 돈을 시간보다 소중히 여기지만 그러나 시간은 돈으로 살 수 없다는 말이 있습니다. В сказках говорят, что время, оно так же драгоценно, как золото, но на самом деле что золото важнее времени, но на самом деле время невозможно купить золотом. 그렇습니다. 잃어버린 돈은 다시 찾거나 다시 벌 수가 있지만 잃어버린 시간은 돈으로도 그 어떤 것으로도 살 수가 없습니다. Мы можем купить то, которое мы что-то потерянное, но время мы не можем покупать ничем. 그리고 우리가 그때 그 시즌, 그 타이밍을 놓쳐서 후회하는 경우가 참 많이 있습니다. Если мы не возьмемся за это время, за этот период, мы всегда жалеем, что мы не смогли к этому вернуться, что мы не можем к этому возвращаться. 예전에 코미디 프로그램에서 유행했던 유행어가 하나 있습니다. И раньше в корейских телесериалах был очень такой популярный мим. 연인 사이에서 남자가 여자한테 늘 이런 말을 했습니다. И в этих комедийных сериалах говорилось такое, что мужчина говорила женщине, 있을 때 잘해. нет, женщина говорила мужчине, будь добр ко мне, когда я есть с тобой. 설교를 준비하면서 이 말이 저한테 정말 다가왔습니다. И когда я готовил это богослужение сегодняшнее, эти слова мне очень тронули душу. 우리 주변의 친구들, 그리고 부모님들, 이런 사람들 정말 있을 때 잘해야 되겠다라는 생각이 들었습니다. И появилась мысль, наши друзья, наши соседи и наши родители, наши предки, надо к ним обращаться добро и с любовью, когда они есть. 요즘 우리가 모이지 못할 때여서 그런지 함께 모였을 때 더 많이 교제하고 이야기 나눌 걸 하는 생각이 들기도 합니다. И у меня появляется такая мысль, что жалко, что я не поступал так, чтобы вместе больше общались с нашими русскоязычными служителями. Что жалко, что этого я не совершал. 부모님이 살아계실 때 더 효도할 걸 그런 후회를 하기도 합니다. И иногда я жалею себя, что
Жалко, я не был добр и не обращался с любовью нашим родителям, моим предкам, когда они были живы. 하지만 때를 놓치면 다시 그때가 돌아오지 않는다는 것을 우리는 아주 잘 알고 있습니다. Но мы знаем, что если мы в тот момент, который мы должны были стараться, не сделаем те поступки, то это время уже не настанет. 여러분들 이와 같이 세상을 살아가는 동안에 우리에게 주어진 시간 그리고 타이밍은 굉장히 중요하다고 여러분들이 함께 공감하실 것입니다. И вы, наверное, согласитесь с тем мнением, что время — это реально драгоценная вещь. 우리 3장 1절 말씀을 다시 한번 읽어보면요. И если прочитаем 3 главу еще один раз, 범사에 기한이 있고 천하만사에 다 때가 있나니 라고 나와 있습니다. здесь записаны такие слова, что всему свое время, и время всякой вещи под небом. 영어 성경을 해석해보면 There is time for everything and a season for every activity under heaven 이라고 나와 있습니다. На английском также и написано, как я сказал, 하늘 아래 있는 모든 것과 모든 일은 다 그 기한과 때가 정해져 있다는 것입니다. что под небом есть всегда все свое время. 많은 사람들이 이 때를 알고 싶어서 점술가나 점쟁이를 찾아가서 묻기도 합니다. И многие люди ищут и верят, обращаются к какому-то цыгане или какими-то другими способами, чтобы узнать, когда настанет свое время. 내가 언제 결혼할 수 있을지, 언제 취직할 수 있을지 그런 등등의 문제를 가지고 찾아갑니다. Или обращаются к шаманам, узнать, когда я пойду замуж, когда я выйду за кого-то, или когда у меня будет много денег и так далее. 근데 여러분 제가 단언컨대 이 모든 때와 기한을 정확히 맞출 수 있는 사람은 전 세계를 통틀어 한 명도 없을 것입니다. Но я уверенно могу сказать, что никто не сможет к этому уверенно дать время. 어떤 일들이 일어날지 조금은 예측할 수 있겠으나 어떤 일이 일어날지 우린 정확히 아는 사람은 없습니다. Конечно, может быть, кто-то угадает примерно похожий период, когда настанет у этого человека свое время. Но точный ответ и точную дату этот человек никто в этом мире не может дать. 살다 보면 우리가 예측하고 계획을 하지만 뜻밖의 정말 우리가 생각지 못했던 일들이 바로 벌어지기도 합니다. Поскольку когда мы живем свою жизнь, всегда мы сталкиваемся с теми моментами, которые мы даже не ожидали. 이 땅에서 살아가는 우리의 인생은 유한한 것이며 우리의 모든 때와 기한을 정해주시는 분이 바로 하나님이십니다. Поскольку в нашей жизни есть та годность, которая у нас есть время конца, но и этот конец разрешает только наш Господь. 사도행전 1장 7절에 이런 말씀이 있습니다. 가라사대 때와 기한은 아버지께서 자기의 권한에 두셨으니 너희의 알바 아니요 라는 말씀이 있습니다. И в Деянии, главе 1 и 7 стихе, говорится такие слова. Он же сказал им: не ваше дело знать времена или сроки, которые Отец положил в своей власти. 그리고 잠언 16장 9절 말씀에 보면은 사람이 마음으로 자기의 길을 계획할지라도 그 걸음을 인도하시는 자는 여호와시니라 라는 말씀이 있습니다. И есть слова в притче, глава 16, 9 стихе, такие слова. Сердце человека обдумывает свой путь, но Господь управляет шествием его. 전도서 3장 2절부터 8절까지는요, 총 14쌍의 상반되는 때를 이야기해 줍니다. В Екклесиасте, со второй главы и до середины, здесь говорится совсем о других вещах. 우리의 인생 가운데 일어날 수 있는 긍정적인 때와 또 부정적인 때를 이야기하고 있습니다. Здесь говорится о том, что те случаи, которые в нашей жизни могут появиться,
и хорошие моменты, и плохие моменты. 아까 우리가 읽었던 말씀처럼 날 때가 있으면 죽을 때가 있고 심을 때가 있으면 심은 것을 뽑을 때가 있고 이런 등등등의 상반되는 때에 대해서 2절부터 8절까지 나와 있습니다. Что во второй главе и во втором стихе до 8 стиха, и здесь же и многое говорится насчет того, что если есть время рождаться, то есть время и умирать. И если есть время наслаждать, то есть время воровать. 인생을 살다 보면 이처럼 좋을 때도 있고 그렇지 못할 때도 찾아오고 또 우리가 예상하지 못하는 그런 일과 때가 찾아오기도 합니다. И всегда мы сталкиваемся с тем моментом, есть, может быть, этот момент радости, или может быть этот момент горя. 이 모든 때를 살아가야 하는 우리들은 과연 무엇을 붙잡고 나아가야 하는지 오늘 본문 말씀에 정답이 있습니다. И есть правильный ответ в этих жизненных вопросах, что поскольку мы должны жить и в горе, и в радостях, и мы всегда должны обращаться к одному человеку. И этот ответ дает наша Библия. 바로 3장 11절 말씀입니다. И этот ответ написан в 3 главе и в 11 стихе. 다시 한번 읽어보도록 하겠습니다. Давайте все вместе еще один раз прочитаем. 하나님이 모든 것을 지으시되 때를 따라 아름답게 하셨고 또 사람들에게 영원을 사모하는 마음을 주셨느니라. 그러나 하나님이 하시는 일의 시종을 사람으로 측량할 수 없게 하셨느니라. Все соделал Он прекрасным в свое время и вложил мир в сердце их, хотя человек не может постигнуть дел, которые Бог делает от начала до конца. 하나님은 사람들에게 영원한 생명을 사모하는 마음을 주셨습니다. И наш Бог дал людям сердце и душу, чтобы они могли любить. 예로부터 우리의 조상들과 또 수많은 종교들 또한 영원을 사모하는 마음을 가지고 있습니다. И наши предки, и наша история всегда говорит, что у нас есть сердце, которое мы любили до конца своей жизни, навечно. 어떻게 하면 늙지 않고 오래오래 살 수 있을까? 예로부터 많은 사람들이 그것을 찾으려고 노력했습니다. И многие люди стремились к тому, чтобы смогли стать бессмертными. 그러나 이 땅의 모든 것이 다 기한이 있고 유한한 것임을 우리는 깨달았다면 우리는 무한하고 헛되지 않은 것을 찾아야 합니다. Но мы знаем, что бесконечного и бессмертного нету на этой земле. Тогда мы должны стремиться, чтобы мы нашли, что значит такое бесконечное, к чему это приводит. 우리 인생의 결론은 무한하시고 영원하신 하나님을 만나야 한다는 것입니다. И правильный ответ к этому бесконечности – это, что мы должны найти нашего Господа, нашего бессмертного, бесконечного Спасителя. 전도서 3장 14절, 오늘 본문 말씀 14절에 또 그 이야기가 나오는데요. И в 3 главе Екклесиаста, в 14 стихе, опять же написаны такие слова. 무릇 하나님이 행하시는 것은 영원히 있을 것이라. 더할 수도 없고 덜할 수도 없나니 하나님이 이같이 행하심은 사람으로 그 앞에서 경외하게 하려 하심인 줄을 내가 알았도다. Познал я, что все, что делает Бог, пребывает вовек, тому нечего прибавлять, и от того нечего убивать, и Бог делает так, чтобы благовели перед лицем Его. 우리에게 닥쳐오는 기쁜 때나 슬플 때나 또 건강할 때나 병들 때나 Во всех моментах нашей жизни, когда мы рады, или у нас настанет горе, или мы трезвы, или мы больны, 또 부할 때나 가난할 때 모든 때가 찾아와도 이 모든 때를 주관하시고 다스리시는 그런 분이 우리 하나님이신 것을 우리는 붙잡고 나아가야 합니다. мы должны верить, мы должны держаться в то слово, что в любом моменте или любое время нашей жизни мы должны держаться за одного нашего Спасителя, нашего Господа. 또 이 모든 때에 하나님을 찾고 경외하는 것이 우리가 꼭 붙잡고 나아가야 하는 방향이라는 것입니다. И это направление
держаться нашему Богу, и это мы должны к этому относиться с возвышением и благословением. 우리 앞에 어려운 일이 다가올 때 우리는 우리 삶에 왜 이런 일들이 일어날까 질문하기도 합니다. И мы, когда к нас настает такое время, когда приходит к нам горе или какие-то слезы в сложном моменте, всегда мы задумываемся, почему это мне. 그런데 우리의 질문이 바뀌어야 됩니다. Но мы должны не на это сосредотачиваться, мы должны поменять этот вопрос. 이런 일들 가운데 이때 하나님이 요구하시는 것은 무엇일까? 질문하는 우리가 되기를 원합니다. Мы должны задать совсем другой вопрос. Мы должны задать такой вопрос, как тогда чего хочет наш Бог с этого, моего горя, от моих таких сложных моментов. 때로는 이해되지 않는 일들이 벌어진다고 해도 불평과 불만 그리고 낙심하지 말아야 합니다. Не должны к этому обращаться с отчаянием или с горем. Мы должны задумываться, почему это к нам пришло. 왜냐하면 아까 11절 말씀처럼 모든 일들을 선하고 아름답게 하실 신실하신 하나님을 의지하며 나아가야 하는 것입니다. Поскольку мы должны верить нашего Господа, нашего Спасителя, который спасет нас от этого всего, и к нам даст любовь свою, благословение, все, которое Он сможет нам дать. 그것이 바로 지혜로운 자의 모습이다라고 말씀을 이야기하고 있습니다. И это все объясняет наша Библия, что если этот человек поймет свое время и как он должен обращаться в свое время, то этот человек и есть на самом деле познающий. 우리에게 주어진 오늘은 하나님의 선물임을 깨닫고 감사해야 합니다. И мы должны обращаться с уважением нашему Богу, что мы должны благодарить нашего Бога. 주어진 현실에 우리의 최선을 다하며 하나님의 아름다운 선함으로 채우길 노력하십시오. За это желаю, чтобы наши служители старались, чтобы мы напоили свою душу и жизнь. 그렇게 산다면 우리는 그 어떤 뛰어난 부자보다 학자보다 더 아름답고 지혜로운 인생을 살게 될 것입니다. И если мы сможем напоить свою жизнь чем-то, которое нас напаивает наш Господь, то наша жизнь будет на самом деле познающим, даже наша жизнь будет познающим. 시간이 지나고 모든 것이 다 변할지라도 오직 하나님의 말씀과 하나님의 계획에는 변함이 없습니다. И даже если время будет идти по-скорому, что мы даже не можем заметить, но все равно план нашего Господа не будет неизменим. 영원히 변하지 않는 주님의 말씀과 신실하신 약속을 붙잡고 나아갑시다. Давайте будем держаться за 3 обещания, которые сделал наш Господь, и благословения, которые Он будет нам давать. 그럼 코로나19로 인해서 또 홍수의 피해로 인해서 어려움에 처한 분들이 참 많습니다. И сейчас у многих сложная ситуация из-за вируса, из-за стихийных бедствий и так далее. 한국도 그렇고 러시아도 그렇고 또 러시아 주변 국가들도 그렇고 코로나 때문에 그런 정치적인 문제들 때문에 사람들이 많이 낙심하고 또 분노하기도 하고 소망을 잃어가기도 합니다. Сейчас не только Южная Корея, но и Россия, но и Центральная Азия. Из-за коронавируса у них настало гнев и горе. Но не только гнев и горе настало из-за таких ситуаций, но и из политических, но или экономических. Сейчас у вас сложная ситуация. 하나님을 믿는 우리 모두는 이 또한 지나가리라 라는 말처럼 분명히 하나님이 아름답게 예비하신 때가 있다는 것을 믿어야 합니다. Но мы должны верить, что у Господа есть у нашего Бога есть свой план. Из-за этого Он с этим планом Он нам покажет свое время. 절망보다는 희망과 소망을 붙잡고 나아가야 합니다.
Мы не должны обращать внимание на гнев и горе, мы должны верить в надежду. 오늘 말씀처럼 모든 것에 다 기한이 있다고 성경은 이야기했습니다. И как говорилось в Библии, у всех есть свое время. 코로나가 지금처럼 유행할 때가 있지만 모든 일에 다 기한이 있는 것처럼 분명 종식될 때가 찾아올 것입니다. Конечно, сейчас время пандемии, но мы знаем, что это что есть у него конец. 거리 두기가 사라지고 거리를 좁히는 날이 곧 찾아올 것입니다. Что период соблюдения дистанции это тоже пройдет скоро. 저는 그 날을 꿈꿉니다. Я верю и надеюсь, что это скорее закончится все. 우리 모두가 다 같이 함께 모여서 마음껏 소리 높여 침 튀겨가며 찬양하고 И я верю, что мы опять же все соберемся вместе и будем хвалить нашего Бога громким голосом. 말씀 듣고 기도하고 예배가 끝난 후에 다 같이 모여서 떡을 떼며 교제하는 것. И после нашего богослужения, как раньше, со всеми соберемся, будем делать чаепитие и будем общаться. 거리두기가 사라지고 서로 기쁨으로 안아주며 격려하며 축복하는 일들을 상상하면 심장이 쿵쾅쿵쾅 뜁니다. И если подумать в то время, когда у нас пройдет соблюдение социальной дистанции, как мы раньше соберемся вместе, будем общаться, обниматься и любить друг друга, у меня аж сердце бьется. 속히 그때가 오기를 기도합니다. Я желаю, чтобы это время побыстрее настало и молюсь за это. 사랑하는 러시아 예배 성도 여러분, Дорогие наши братья и сестры, 우리 모두 하나님의 때를 기다리며 영원을 사모하며 하나님을 경외하는 저와 여러분들이 되었으면 좋겠습니다. и я желаю, чтобы наши служители русскоязычного богослужения мы верили в это свое время и надеялись на план нашего Бога. 오늘을 선물로 주신 하나님 앞에 하루를 충성되게 보내며 또 살아가는 저와 여러분들이 되었으면 좋겠습니다. Желаю, чтобы мы веря в все это, жили своей жизни, чтобы мы каждый день жили с надеждой и любовью. 예, 우리 함께 이제 다 같이 마라나타 찬양을 하나님 앞에 올려드리도록 하겠습니다. Давайте теперь споем нашу песню «Маранафа». Maranatha, Jesus gospel, oh preach карае к нам. Дай прославлять Тебя, Господь, всем народам на земле. Maranatha, Jesus Господь, о приди скорее к нам. Дай прославлять и танцевать народы возвратив себе Иисус. Встанем вместе, приготовим путь к Господу. Смиря шепча свой крест, пойдем до края земли. Когда землю покроет слава Божья, на краю земли простим Господа. Maranatha, Maranatha, Amin приди скорей, Господи Иисус. Maranatha,
Maranatha, amin pridiskare Господи Иисус. Встанем вместе, приготовим путь к Господу. Смиря шипча свой крест, пойдем до края земли. Когда землю покроет слава Божья, на краю земли простим Господа. Маранатha, Маранатha, аминь приди скорей, Господи Иисус. Маранатha, Маранатha, аминь приди скорей, Господи Иисус. 우리 다 함께 기도하겠습니다. А давайте теперь вместе помолимся. 사랑의 하나님, 선선한 가을 날씨와 오늘 하루를 우리에게 선물로 주신 것 참 감사드립니다. Бог любви, спасибо за эту осеннюю погоду и за сегодняшний день. 오늘 우리 말씀처럼 우리가 기쁠 때나 슬플 때나 건강할 때나 병들 때나 우리가 모든 때를 하나님을 경외함으로 나아갈 수 있는 저희들이 되기를 원합니다. Желаю, чтобы мы обращались к Тебе с уважением в любом моменте, любой своей жизни, любое время в своей жизни. 코로나19로 인해서 또 경제적으로 또 심적으로 힘든 일들이 우리 가운데도 참 많이 있습니다. И из-за пандемии коронавируса у многих наших соседей наткнулись на тем сложным моментом. 하나님, 우리 한 분 한 분 친히 찾아가 주셔서 위로하여 주시고 격려하여 주시기를 간절히 기도합니다. И желаю наш Господь, чтобы Ты, Бог любви, подошел к этим людям, чтобы Ты подбодрил их, пожалел их и исцелил их. 이 어려운 때에 우리가 하나님의 말씀의 능력으로 이 모든 어려운 시기를 극복해 나갈 수 있도록 주님 도와 주시옵소서. И, Господь, пожалуйста, сделай так, чтобы мы держались за те Твои слова, искренние слова, чтобы мы смогли в это верить. 우리가 다시 모여 예배할 그날까지 사랑하는 러시아의 성도님들 한 분 한 분을 영육간에 강건하게 하여 주시옵소서. И Бог, Господь наш, пожалуйста, будь с нашими русскоязычными богослужителями, чтобы до того момента, пока мы не встретимся, чтобы все мы были здоровыми, с любовью и держали и надеялись на то время Твое. 하나님이 아름답게 하시는 때를 사모하는 저희들이 되게 하여 주시옵소서. Сделай так, чтобы мы верили в то время, которое Ты нам будешь дарить. 우리 사랑하는 러시아의 성도님들 한 분 한 분을 주님 축복하여 주시옵소서. Благослови наших служителей и верующих русскоязычного богослужения. 그들이 하는 모든 일들을 통해서 하나님 영광 받아 주옵소서. Пожалуйста, прими наши молитвы и наше богослужение. 이 모든 말씀 주 예수 그리스도의 이름으로 드리겠습니다. Во имя нашего Господа Иисуса Христа мы молились. Аминь. 축도하겠습니다. 이제는 우리 주 예수 그리스도의 은혜와 Теперь благодать нашего Господа 하나님의 무한하신 사랑과 и та любовь, бесконечная любовь нашего Господа 성령님의 도우심과 역사하심이 и искренней поддержки нашего Святого Духа 오늘 함께 말씀을 나눈 러시아 예배 성도들 머리 위에 сделай так, чтобы было перед нашей головой все эти молитвы и благословения, 주님을 믿는 모든 백성들에게 и не только нашему русскоязычному богослужению, ко всем этому народу. 이제로부터 영원토록 함께 하실지어다. Да будет эта молитва и благословление навеки.
아멘. Аминь.